Coucou, ça va? Je m'appelle Anastasia, je suis prof de français и je suis très contente de partager cette видео avec vous. Здравствуйте, меня зовут Анастасия, я преподаватель французского языка. Я очень рада сегодня делиться этим видео с вами. Eh bien, aujourd'hui, il s'agit de quelques expressions françaises qu'on utilise tous les jours. И сегодня речь пойдет у нас о некоторых выражениях во французском языке, которые мы используем каждый день. Eh bien, êtes-vous prêts? Prenez vos stylos, prenez vos cahiers et faites des notes. Если вы готовы, берите ручки, карандаши, тетрадки и записывайте. Et donc, la première expression, avoir le cafard. Avoir le cafard. Иметь какой-то кафар. Кто такой кафар? Eh bien, pour moi, personnellement, je déteste les cafards. C'est le pire cauchemar après les araignées. Я лично ненавижу этих кафар. После пауков второй просто огромнейший ужас в моей жизни. Le cafard, un cafard, это таракан. Avoir le cafard, иметь таракана. О чем эти французы? Eh bien, avoir le cafard, ça veut dire ne pas avoir le moral. Не иметь морали, то есть быть в плохом настроении, грустить. Откуда это выражение? И считается, что Шарль Бодлер, известный французский поэт, в своих «Fleurs du mal», «Цветы зла», использовал его в противовес английскому слову «spleen». Mais pourquoi le cafard? Qu'est-ce qu'il y a à voir avec les cafards? Какая связь с этими cafards? Eh bien, quand vous avez des idées tristes dans votre tête, c'est très difficile de s'en débarrasser, n'est-ce pas? Когда у нас в голове грустные мысли, очень сложно бывает от них избавиться, не так ли? То же самое с тараканами. Поэтому avoir le cafard. Un exemple. Qu'est-ce qui se passe? T'as l'air triste. Что происходит? У тебя грустный вид. Смотрите, не tu as l'air triste, а t'as l'air triste. Да, произошло выпадение, так как мы сейчас используем разговорный язык. Je sais pas, j'ai le cafard. Ты не знаю, вот такой у меня сегодня не в форме, у меня грустно. Je sais pas, это je ne sais pas, но в разговорном варианте, как это произошло, у меня je ne sais pas в разговорном варианте выпадает ne, je sais pas выпадает гласный, je sais pas, и дальше просто они уже сливаются, je sais pas превращаются, потому что в разговоре мы быстро говорим, да, некоторые звуки у нас съедаются. J'ai le cafard. Ou bien encore un exemple, depuis qu'il a appris la nouvelle, il a le cafard. С тех пор, как он эту новость узнал, у него грусть, тоска. Ben, j'espère que vous n'avez pas le cafard et on va continuer. Надеюсь, что вам не грустится, и мы продолжим. Expression 2. Avoir la pêche. La pêche, персик. Avoir la pêche. Иметь персик, о чем они? Eh bien, avoir la pêche, ça veut dire avoir de l'énergie, être plein d'énergie, être en forme, быть в форме, быть полным сил. Pourquoi la pêche? Почему персик? Il y a deux idées possibles, две возможные идеи есть в этом смысле. Les Chinois, китайцы. В Китае la pêche, c'est un symbole de prospérité, de santé. Персик символ, да, процветания, здоровья. Возможно, поэтому. И второй вариант, la boxe. В боксе avoir de la pêche означает иметь силу, avoir de la force. Ну, bon, какой вариант больше нравится, тот и выбирайте. Comme exemple, il a la pêche aujourd'hui, ça fait plaisir. Сегодня он в отличной форме, приятно видеть, если до этого у него был, например, le cafard. Или же, что можно... rien de mieux pour avoir la pêche que des vacances au soleil. Нет ничего лучше, чтобы быть в форме, чем каникулы под солнцем. Et ben, l'expression numéro 3, avoir la dalle. Avoir la dalle. Иметь какой-то la dalle. Что это за la dalle такой? Eh ben, avoir la dalle, vous allez deviner. Попробуйте догадаться. Aujourd'hui, je n'ai pas pris mon petit-déj, mon petit déjeuner. Je n'ai pas déjeuné non plus. Alors maintenant, j'ai vraiment la dalle. Ça y est? Ну как, догадались? Если я не завтракала и не обедала, то, наверное, сейчас мне очень хочется кушать. Да, avoir la dalle, avoir très faim. Очень, чтобы испытывать сильное чувство голода. Pourquoi la dalle? Почему la dalle? Раньше, если я не ошибаюсь, в XIV веке la dalle обозначал la bouche.
То есть то место, куда мы кладем еду, чтобы больше не испытывать чувство голода. Да? Все получается довольно-таки logично. Un exemple, j'ai tellement la dalle que je pourrais manger n'importe quoi. Я так хочу есть, что могу съесть все, что угодно. Существует даже crever la dalle, умирать с голода. J'espère que vous avez bien mangé, que vous n'avez pas la dalle. Voilà. Eh bien, надеюсь, что вы-то хорошо покушали и не хотите, не умираете с голода. Ну что же, aujourd'hui, on a appris avec vous 3 expressions. Сегодня мы выучили 3 выражения. Avoir le cafard, avoir la pêche et avoir la dalle. N'hésitez pas à faire un petit test et n'hésitez pas à faire vos phrases avec ces expressions-là. Est-ce que vous avez le cafard? Est-ce que vous avez la pêche? Ou bien avez-vous la dalle et pourquoi? Allez, à très bientôt et apprenez le français avec Coco École. Ну что же, я надеюсь, что вам понравилось, что новые слова вы выучили. Составляйте с ними свои выражения, отвечайте на вопросы, которые я задала на французском. Avez-vous le cafard? Avez-vous la pêche? Est-ce que vous avez la dalle? Et pourquoi? И да, не стесняйтесь делиться комментариями, учите французский вместе с Coco École. Au revoir!